иду. Видно. Ой, что-то ломает. Да. Привет, это я. Ну, что ты хочешь? Я купила путевку на море. И у меня их 3. Хочешь со мной поехать? Да. Да. Я позвоню другим девочкам. Да. Привет. Я купила 3 бутылки. Я 6 со мной поедешь. А ты не хочешь с нами? Я бы хотела. Что мы другим девочкам скажем, они обидят? Да, мы следующий раз их возьмем. Ну да, у нас самолет сейчас. Надо собирать. Так. И куда мы это собираем? На море. А почему меня? Да потому что там. Почему меня с собой нельзя? Потому что там только 3 бутылки. Ну понятно. Я возьму твой зонтик, вдруг там дождь будет. А яички. Солнце. Как они медленно. На кую похоже. Ну да. Ну что, девочки, вы собрались? Да. Я уже готова. Я тоже. Мама,